Сегодня день Пасхи священный у нас, и мы поздравляем с ним радостно вас. Желаем, чтоб вам наш воскресший Христос великую, вечную радость принес. День праздника Пасхи, как дети небес, воскликнем, ликуя, Спаситель воскрес. Часы тревожной радости пробили, свершилось чудо, славы из чудес. Христос, Сын Божий, вышел из могилы, навеки вдруг из мертвых Он воскрес. И в этот ранний час святой недели свершился вечный эпилог. В долгожданную победу в самом деле над смертью одержал великий Бог. Наш Бог правдив, навеки неизменный, всегда Он на благие и щедрые дела. Так пусть Ему от нас, Его творенье, несется в песнях слава и хвала. Хвала за то, что в тело воплотился, за то, что всех нас грешных возлюбил, за то, что на кресте за нас молился и ради нас святую кровь пролил. Хвала за то, что актом воскресения Он узы смерти страшные порвал, что недостойным нам явил спасение и к смерти осужденных оправдал. Хвала за то, что силу вечной жизни несет в себе для верующих душ, что нас ведет к своей святой отчизне, где мы забудем всякую нужду. За все, что Он нам посылает, что держит всех в своих святых руках, дарами небо щедро наделяет, пускай гремит вовек Ему хвала. В этот воскресенье день чудесный,
полянку перед гробницей Христовой в утро воскресения Христова. Вот что мы рассказали жители этой полянки. Всем привет, чиф-чиф, приветик. Что случилось на рассвете? Почему вы так тревожны или радостны вы все же? Ой, случилось так случилось. Он бежил от твоего скамья, откатился, вот в ней открылся. Яркий свяберек засиял, а небо там пристало. Кто лежал в пещере этой? Расскажите мне об этом. Бог спаситель мой пришел, с другим сразу хорошо. И с иступницей, чтобы люди все смыкали. Он гудил и всех учил, чтобы каждый с Богом жил. Чтобы сердце чисто было, в нем была святая сила. И не все его приняли, и над ним ругаться стали. Покрестил его, прибили, а потом хоронили. Ну а он, как Бог воскрес, это чудо из чудес. Надо всем сегодня светлый день Господень. Много я от вас узнал и спасения пожелал. Знали теперь Христа, а мои друзья еще о нем не знают ничего. Полечу скорее домой с вестью радостной такой. Дорогие братья и сестры, в этот славный день всем спешите рассказать вы о царе царей. Как людей он нас любил и спасение подарил. Цветов. Мы никто, пока нас не полюбят. Если мы не любим, мы никто.
Если пчелка звонко не жужжала, соты воли были бы пусты. Если мать ребенка не держала, не было бы в мире красоты. Одиноко там и сиротливо, где любовь приют им нашла. Человек не может быть счастливым, если в сердце ближнем нет тепла. Без любви земля чужой нам стала, слишком долгим был бы жизненный срок. Не было прощаний на вокзалах, не было бы чтений между строк. Без любви единственным ответом был бы смерти роковой порог. Но она сияет ярким светом, и мы знаем, что любовь есть Бог. Это Он цветы бутонов будет, от Его тепла цветет цветок. Мы никто, пока нас не полюбит. Если мы не любим, мы никто. Почему душа так серно чуткая? Он воскрес!
Радость потекла живыми руслами, словно сок разбуженных берез. Почему ушли минуты грустные? Он воскрес! Мы его одеждами багряными оправдались, получили без сон. Почему идут к Иисусу званные? Он воскрес! К солнцу ветви потянулись новые. Сады весенние ароматы льет. Сердце, почему стучит взволнованно? Он грядет. Творец всесильный и благой,
и любящий Отец Вселенной. Не исключая никого,
И сердца открытые, простые, верой давши Господу примут. В Африке, Америке, России радуются, празднуют, поют. Он воскрес над смертью торжествует, ему хвала звучит и честь. Слушайте великую и простую, чудную евангельскую весть. Христос мой воскресший любимый, великий спаситель и Бог, к тебе устремляются гимны, горячий хвалебный поток. Деревья склонились в поклоне, тихонько трава шелестит, и на голубом небосклоне встающее солнце горит. А солнце не скроет могилу, Иисус наше солнце любви, вливает на сладость и силу, могучий вождь неба земли. От Бога пришло оправдание, через Агнца имеем спасение, всем старшим его достоянием, дороже нет дня воскресения. Пусть в день воскресения Христова вдаль синих безбрежных небес звучит с благодарностью снова Христос, аллилуйя, воскрес! Один король, богатый и могучий. Всегда грустил он, и порой бывал мрачнее тучи. Гулял он, спал, обедал, а счастья он не ведал. Но вечно хныкать и тужить бедняге надоело. Вскричал король: нельзя так жить! И с трона спрыгнул смело. Да, вмиг порушить свое дело не в королевской власти. И вот король в карету сел и покатил за счастьем. Король в окошечко глядит, карета тихо катится. Постой-ка! Кто там на пути? Девчонка в драном платьице. О, всемогущий мой король, подать хоть грошек мне изволь. Эй, помашай, упусти скорее мою карету. Соедини меня на пути, иди за счастьем еду. Сказал король и укатил. А в синем небе месяц стыл. Карета мчится наугад, Бог весть в какую сторону. Вдруг на пути стоит солдат, израненный, оборванный. О, мой король! — скричал солдат. Тебя я видеть очень рад. Прошу покорнейше, устрой меня ты в услужение. Я за тебя стоял горой, я браво бился, как герой. Я выиграл сражение. Ну, служивый, попусти скорее мою карету. Сади не вяли нас в пути, иди за счастьем еду. Сказал король и укатил, а в синем небе месяц стыл. Карета мчит во весь опор, конь скачет, что есть духу. Вдруг на дорогу вышла вождь, сутулая старуха.
ну-ка, вот здесь пойму карету. Я не вижу нас в пути, и за счастьем ехать. Сказал король и укатил, а в синем небе месяц стыл. Вот лето кончилось, жара сменяется ненастьем. Король торопит. В путь пора. Еще немного и ура, свое настигнуть счастье. И все бы кончилось бедой, сомнения в этом нету. Да старец с длинной бородой остановил карету. Перекрестившись, не спеша, торжественно и строго сказал: «Заблудшая душа, король, побойся Бога, ты ищешь счастье для себя, ты странствуешь по свету, но только ближнего любя найдешь ты счастье это. Скорей, послушайся меня, обратно разверни коня». «Дитя согрей, накорми, солдата сторожа найми. Ты это сделай, но сперва старушке ты поможешь. Для дома довезешь дрова, распилишь и уложишь». Тут вышла полная луна. И осветила путь она, нелегкий путь, обратный путь, путь к счастью, никуда не путь. Король поныне во дворце всем людям помогает, и счастье на его лице как ясный день сияет. Дорога, небо приведет нас ноги скорбями, нет другой дороги к христианям. Небо приведет нас ноги скорбями, нет другой дороги к христианам. Счастье — это слово. Слева
на свет неспосланный от Бога. Море вдохновенные мужи писали, жизнь свою апостолы отдали. Писали, жизнь свою свидетели отдали. Слово Божье в сердце прими, гасну жизни краткие дни. Капля в море, здесь жизнь твоя. Счастье — это радость, радость во Христе, а не мирская. С Богом при общении молитвенная сладость, искорка божественного рая. Радость в сердце
Все заботы и сомнения отлетели далеко. Мир мне душу наполняет, радость светится в очах. И как будто в небесах ярче солнышко сияет. Люди, братья, наступил день великий, день спасения, светлый праздник воскресенья, Бога правды, Бога сил. Прочь от нас вражда и злоба, все забудем, все простим, примирением почтим дней с восставшего из гроба. Он не злобство, не мстил, но с отеческой любовью, всечестной своей кровью, недостойных нас омыл. Он воскрес, настанет время, воскресенье для нас, нам неведом этот час, что ж грехов не сбросим бремя, что ж не думаем о том, что в минуту пробуждения из ничтожества и тления мы предстанем пред Христом. Он воскрес, обитель рая, вновь открыта для людей, ни одна дорога к ней, жизнь безгрешная, святая. Пусть разбит и поруган святой идеал, и струится невинная кровь. Верно станет пора, и погибнет вам, и вернется на землю любовь. Верно станет пора, и погибнет вам, и вернется на землю любовь.
каждый день я папе помогаю работать дней не день. Шесть дней дружишь на поле, умею ков почти, кругом леса и поле, то что мне обойти? Живу здесь. Дед и баба всегда дадут совет. Пример я вижу в бланях. Кто трудится, тот ест. Седьмой день. Вещь в неделе воскресный. Он святой. Его я встречу с вами. Молясь по всей семьей. Я знаю эту песню. Очень тяжело тебе.
Особенно мне король на Осторожка, Василиска, Василиска актриса прям. Постой тут на середине немножко. Для будущего. Да, ты скоро будешь артистом, привыкай. Посмотри, где мама. Ну стой. Давай. Нету. Что скажешь? Стишок, расскажи. Скажи, мама. Ну, вот Бога не мой. Скажи, спасибо, все собрать, которые бутылки там, собрать и на мусорку вынести, чтобы нигде не валялось. Смотрю, там валяется бутылка, там пакеты, никто не бросает, только наши бросают. Наши, деревенцы. Поэтому все это собрать, чтобы этого не было нигде. И включайтесь так, что было, выпили, ну почему бросать это там? Принеси где-то, брось на мусорку, можно печки сжечь или где. Привыкайте к этому, чтобы было чисто. Там, где живете, чтобы не пакостить, а чтобы чисто было. Ну все, наверное. Так, 4 часа вечером будет. 4 часа. 4, чтобы не миновали. Я 5 отвечаю. Посуду желающий помыть. О, утром, да, утром соберетесь, утром. 8, утром. И в 4 это только сегодня, так в 5 будет. Ну да, тут люди подарок. Пусть подходит. И не надо.